Это 6-я часть. Вот такие вот тут цветочки. У меня камера такая далекая, не очень будет видно. Это вот еще один его замок. У него их куча, да, и не присчитаешь их тут. Вот это его цветочки были, хотя это, наверное, уже просто посадили. Они бы не сохранились так долго. Вот это дерево. И вот еще деревце. Красиво. Здесь вообще отель какой-нибудь можно построить, а не деревню. Вот там еще есть. Ух ты! Ага. Смотри, какое дерево, Паулина. Да, я чуть не упала. Угу. 7-я часть вскоре.